Добрый день. Замена свечей. Так, процедура простая. Меняю сам первый раз. Снимаем кожухи. С правой стороны я уже, точнее с левой водительской заменил. Снимаете вот защиту вот эту. Что тут? Ну, провода идут там это. Не провода это на тосол, на антифриз. Снимаем. Оно хорошо, ключ подходит тогда под трубки и хорошо последний цилиндр откручивать. Чтобы снять, требуется снять катушки зажигания, ключики на 10. Что там? Чтобы легко снимать их, нажимаете, там открывается пумпушечка и ножичками вот ставите туда ножичек. Сейчас, если видно будет. И она легко снимается. Вот. Все. Ножичек. Все. Вот она. Тут язычок такой. Вон он виден. Он и не дает. Так. Назад. Эти две я тоже сменил. Остается две эти снять. А тут немножко. Показываю. Снимаю видео сына. Да, всем покажем, кто там. Вдруг кому понадобится. Откручиваем воздухан. Здесь у меня промой. КНовский фильтр стоит. Заказаны. Производство США. Если кого интересует, напишу, какой машины. Так, снимаем. Оп. Все. И ложим его сюда. Вот. Все. Уложили. Здесь я сделал под фильтр. Идет еще один заход воздуха. И стандартный. Все. Сейчас просто снимаем вот эти две катушечки. И заменяем. Сейчас покажу, какие свечи NGK стояли. Audi, Volkswagen. Ну, свечи все по качеству вот такие. Не знаю, плохо видно, хорошо. То есть, как бы все одинаковые. Понадобится замена одной катушки, потому что снизу изолятор треснут. Немножко. Смотрю, так лучше заменю. Ну и все. Особо ничего сложного. Так вот. Сейчас поставим. Будем обкатывать. Все, благодарю.